Всім привіт! Сьогодні я Емар Скелетен і хочу вам показати одного досить токсичного ютубера, який не тільки обзиває всіх, а ще й обманює назва каналу. Byte, і у нього зараз 43 підписників, що вражає на його каналі не сильно змонтовані відео. Дивимось далі і на його каналі є відео, дивимось коментарі, Григорій в лапках калану окей, дивимось його відео. С вами я опять Артемий И сегодня мы почитаем комментарии Где я переписывался с этим Грегори Калом. Ну не буду медлить Начинаем Так, тут я немного Ошибок написал Но я тут имел что Он свой шорт Снимает уже сколько раз Очень много, а хотя это можно увидеть на видео Он написал Будь ласка на... А, это еще не то Вот это шорты, но я вам показывать не буду, вы сами посмотрите. И сейчас я же его почитам. А там в три раза больше переглядов, чем на э, твоем канале. Задумайся. Я а, вообще думаю, это было так уж. Пять э, тысяч подписчиков. Вот так. Ну, сто раз выкладать, ай-яй-яй. -а и что ты говорил, типа, сделаешь про меня ролик? Кому это будет интересно? Что ты максимум сделаешь про меня? Там будут только обзва обзвалы? И все? Или будешь говорить, какой я плохой? Ну и ну, мы, мы еще посмотрим, кому будет это опять. А, Соврал, как ты это любишь делать. Ну да, он любит врать. Очень много любит врать. А лучше поплачь в углу и подумай над поведением. Ну да, иди в углы и подумай над своим поведением. Так, читаем дальше. Бракаты, кому целяешься в Маты я не буду на своем YouTube канале выложить. Полож ну, я же вам говорил, Будет опять обзвозом. Из-за тебя меня Ютуб забанил на два дня. Ну да, меня Ютуб забанил. за этого тупого Григория Кала меня забанил Ютуб на два дня. Мне очень это было приятно. Я, никому... я никакому Ютуберу не мог писать комменты. Я думал, что все. Я думал, что это на один день, еще а на второй, и я не знал. Ну, зараз ты и беси... Ай, на голову выпадает. Какая выкритья, моловидка, тупая. Что ты там про меня зробиш А? Доброе читание. Какое? Какое? Давай не надо, позорно мне будет. И снег я не люблю... Опять Ну Ладно. Я на самом деле вот не очень наплевать про про битвы 0 на 0. А, ну, не чувствую, ну как хочешь. Может и выйти с тобой на честный поединок один на один. А как куда -то? я куда-то. Я уже видел и, и, как мне это наплевать. Будешь опять обзывать, да. по первых у конце речи треба ставить крапку. Угу. А по-друге, ні. Сьогодні по фактах. А х... Хоча, якщо доводиш мене, то і матами буде. А, з матами буде. Ага, зараз. Ти малолітня штука. А, ні. Грегорі кал, що з матами буде? тобі тебе ще рот не вирос, щоб матерітися гівно. Добрый. Ай-яй-яй, мама не, бь... не бьет за маты? Ну, жди про себе ролик. Будь ласка, научись хотя бы писать, писать. а потом снимай сей срач. Срач, это у него в штанах, а у меня нормальный контент. Я, что я сразу-то что он э, сказал, что будет типа... Так все, я там буду его. Ико... А сейчас мы ему напишем комментарий. Ой. Так, сейчас мы ему напишем. Иди на... Не, мы сегодня без матик, я сегодня вам говорил. Ну и... Ну и ну. Давай. Удиви меня. Ло. Не, я сегодня не буду... Я не обзываюсь. тому я не буду зарубать. Ну, э, давай, удиви меня. Еще ему еще написать. Напиш, напишем ему... Я про тебя. Так, не понял. Про... тебя сделал ролик. Теперь можешь поплакать. Ну все, это слали. Ну ладно, давайте туда на видео будем на этом заканчиваться. Может, я еще раз Я буду знімати ролики. Зразу скільки підписників в мене буде. І з вами був я, Артемі, і и... всім пока-пока. Все ми вже додивились відео і бачимо, що він обзиває Григорі Кріпера, хоч сам монтувати сильно не вміє. І ще я здивований, що він казав, що помирився вже з Григорі Кріпером. Ось докази. А після цього відео він далі хейтить Григорі Кріпера. Але якщо ти це дивишся, байт, то обов'язково ти зробиш про мене відео, коли побачиш відео, але на. На цьому все всем до побачення.